ложку Выпил с налил, утра. выпил. Я тоже люблю. У меня, например, Мне там очень нравится вкус. супруга не любит, например. Мгм. Да, а мне нравится. Еще прикольный такой лайфхак, когда начинаешь заболевать, кашлять, несколько, прям берешь лимон, разрезаешь и в столовую ложку с черным тмином прям лимон выдавливаешь и выпиваешь. М, Всё, кашель как рукой снимает. Ничего Вот, себе. вот такая вот штука есть еще, да, А прикольно. какие еще свойства у черного тмина знаете? Формирование, опять-таки, микробиома правильного, да, горечь, вот эта вся история. Вплоть до там его наружно применяют. То есть Мгм. на